Если у вашего автомобиля вдруг появился глухой стук сзади на неровностях, так же как у меня, то, возможно, у вас просто оборвался демпфер крепления глушителя сзади. Мы его будем сегодня менять. Для этого нужно открутить вот этот вот болт на 13. И вот эти вот два, я так думаю, на 8. По-моему, маленькие. Все, снимается вот этот вот узел. Вместо этой поломанной запчасти мы поставим вот этот вот не совсем оригинальный АМовский продукт Сасик. Не настолько дорого, как оригинал. Дешевле в 2 раза. Посмотрим, как он встанет. Оказалось, что вот эти вот болты не на 8, а на 10. Откручиваем их. Идут очень легко. Желательно, конечно, это делать на яме, но я обошелся вот таким вот способом. Просто под машину залез. Вот там вот выкрутил болт на 13. А вот с этого крепления снял 2 болтика на 10. Так, давайте сравним старую запчасть с новой. Ну вот, на снятие этой запчасти у меня ушло 5 минут. 2 винта на 10, 1 болт на 13. Вот в таком состоянии эта запчасть. Но нам уже в машине почти 17 лет. Да, вот так вот она болталась и тарахтела, била по корпусу глушителем. Так, сейчас мы сравним с новым. Вот новая запчасть. В принципе, отверстие может быть, хотя нет, вроде бы все совпадает одинаково. Ну, нету лейла Рено. Вот здесь вот. А, это даже не Рено, это заводской просто штамп какой-то. Собственно, да, все видно невооруженным глазом. Пойдем ставить на место. Разбирали мы в таком порядке. Сначала я открутил вот эти маленькие винтики, то есть снял эту штуку вместе с глушителем, открутил от корпуса автомобиля, а потом уже открутил большой винт. А собирать, думаю, лучше в обратном порядке. Сначала закрепить этот демпфер на глушителе, а потом всю конструкцию просто прижать к корпусу. Так будет, наверное, легче. Сейчас попробуем. Ну вот, все. 3 минуты, и у нас новый демпфер установлен. Прикручиваем сначала вот эти вот маленькие винтики, а потом все вместе с глушителем прикручиваем вот здесь вот большой винт к корпусу. И все, наслаждаемся тихой снова ездой. И не переживаем, что у нас разлетелась подвеска. Все, ни гвоздя, ни жезла. Всем пока.